мы хотим пригласить на эту сцену к нам вновь. А я повторяю вновь и вновь. Фонтин. Ушла? Девочка. Давайте. Снегурочка. Снегурочка. Она здесь. Мы для вас сейчас сыграем композицию, в которой будет такой легкий дуэт. И будет петь Олег Акуратов, Фонтини. Я буду петь, будет петь тромбон Сергея Долженкова. И у нас гость из замечательной Италии, из солнечной. Наш друг, великолепный саксофонист Розарио Джулиани. Моего человека. Да. Розарио Джулиани сзади. Да. Ну, Дед Мороз. Итак, ночь в Тунисе. Night in Tunisia. Замечательный композитор, трубач, революционер Дизи Гелеспи, революционер музыки. Кстати, когда я с ним познакомился, он ко мне подошел, и я к нему подошел, говорю: Дизи, это был 87-й год, я говорю: Дизи, вы кумир мой, вы там звезда, гигант, я говорю. Он говорит: ты откуда? Я говорю: я из России. Он говорит: значит, ты революционер. Я говорю: ну в какой степени, да. В эмиграции сейчас революционирую. То есть изучаю джаз. Итак, ночь в Тунисе поет Фонтини, Олег, Люси и Розарио Джулиани из солнечной Италии. I'm gonna go to the bathroom.
on saxophone. Como si fuera esta noche la última.
Аминь, Олег Акуратов. Вау. Мы сейчас для вас споем еще одну песню, она звучит на 70 языках, как минимум. Но мы там подпеваем всем оркестром. Впервые это прозвучало 19 лет назад. Краткий перевод того, что мы поем, это «О, да». Да. Они что-то там поют, а мы «О, да». По-английски. Иногда, конечно, когда мы в Германии поем по-немецки. О, я. Ах, я? Ах, я. Или хахон. А если мы во Франции, мы поем о, уи. Кто такие оси? Песня, где будет солировать наш замечательный Денис Попов. Он мастер игры с Вантусом, дорогие друзья. Вантус наш коллектив принес знаменитый сейчас трубач на весь мир. Владимир Ленкрик, это его Вантус. Он долго им пользовался и по наследству, предварительно помыв, передал Денису Попову. Денис не поверил Владимиру Ленкригу и помыл Вантус еще раз. Но мы не верим и Денису Попову, и в его отсутствие мы помыли Вантус в третий раз. И теперь он может спокойно им пользоваться. Итак, песня на различных языках, которая обозначает «все будет хорошо» у человека, у которого чистый Вантус. Oh,
Марио Джулиани. Соло на саксофоне. Соло на саксофоне Илья Морозов. Соло на трубе с Вантусом Денис Попов. Фонтини. Beautiful Фонтини, потрясающий Фонтини. Beautiful полиглот Олег Акуратов. Спасибо. Мы продолжаем. Мы хотим поблагодарить Фанти. Пока, пока. Посиди. С удовольствием вас послушаю. Послушай нас. Ты сын. Она русская, ребят. Сейчас мы сыграем.